Итак, друзья, сегодня у нас быстрый обзор с опытом эксплуатации клавиатуры Keychron, я надеюсь, я правильно говорю, K3, механической клавиатуры, механической, беспроводной и проводной. Я уже снимал на этот канал обзор клавиатуры механической, тоже беспроводной и проводной, тоже со всякими режимами, но то клавиатура, она больше подходит для игр. А эта клавиатура именно для работы, скорее всего, если вам надо в какой-то работе, именно отклик, хороший отклик клавиш. Вот, потому что она слишком миниатюрная, я считаю, и слишком низко посаженные кнопки для игр. Стоимость ее $97. Но это механика, извините, простите. Сейчас быстрая распаковка и потом быстрый опыт эксплуатации. Посылка достаточно увесистая. Она приходит у нас вот таким вот образом. Тут просто обычный блистер. Коробка, скорее всего, будет находиться внутри от самой клавиатуры, от самого производителя. Смотрим, распаковываем. Итак, здесь все в пупырке. Указано Keychron. Ну, она будет достаточно компактной, мне кажется, потому что вот, ну, не особо она большая. Здесь нет нумлока. Keychron K3, механическая клавиатура. Она в пленке. Конечно же, здесь присутствует подсветка. Указано, что низкопрофильные у нас здесь кнопки. Компактный дизайн. Указано, что Windows и macOS. Можно использовать по кабелю и через Wi-Fi, Bluetooth. Можно использовать в паре с 3 девайсами. 1550 мАh емкость аккумулятора. 1-2 недели без подзарядки. И 15 плюс светящихся эффектов. Здесь у нас кусок поролона. Здесь у нас кусок бумаги, а здесь просто инструкция. Запасные клавиши, а возможно не запасные, возможно они просто, хотя нет, Alt, Escape, зачем-то здесь есть запасные клавиши. Очень необычный съемник, у нас в прошлой клавиатуре был другой совершенно. То есть вот сюда палец и вот так вот снимаете кнопки. И вот такой вот Type-C USB 2.0 кабель, достаточно длинный, мне кажется, 1,5 метра он будет. А еще у нас здесь есть инструкция. Упаковали ее прям как укутали, как ребенка. Здесь миллион слоев всего и всякого. Она очень приятная. Вот я уже сейчас вижу, смотрите, насколько низкие кнопки. Она сама по себе компактная. Она металлическая снизу. Ну, по крайней мере, вот тут точно металл, а вот это, по-моему, не металл. И она тихая. Возможно, для некоторых механическая клавиатура сразу же говорит о том, что она должна быть громкая. Ну вот здесь она тихая. Но у продавца есть еще и, на секундочку, выбор по громкости нажатия клавиш. Это самая громкая. И она тихая. Здесь у нас снова же переключение Windows, Android, macOS. Здесь у нас указано выключить Bluetooth или оставить кабель. И когда вы это делаете, она у вас включается. И вот начинает бегать индикация, светиться. Ну и да, вдруг кто не понял, здесь у нас английская раскладка. Если хотите себе наклейки, то нужно заказывать их вдогонку на русском языке. Итак, опыт эксплуатации спустя месяц использования. Я прям быстро сейчас вам буду все говорить, потому что я не вижу смысла вот в данной клавиатуре, в данном товаре что-то рассусоливать. Я буду просто моментами все говорить, без это плюсы, это минусы, это моменты, просто все вот так. Это вы понимаете, это плюсы и минусы. Затянул, все. Первый момент это то, что она классная. Мне понравилась. Она компактная и для моих потребностей она подходит полностью. Та клавиатура, которая у меня была, она как-то типа более а-ля смотрится навороченней, но она огромная для моих потребностей. Опять же, я не играю в игры на клавиатуре, я работаю. Поэтому это, вот именно этот дизайн, как для работы, особенно моей, мне понравился. А ну, давай, посветись. Ты будешь светиться? Вот так вот, вот так вот. Мне так нравится, как оно светится, только оно не светится. О, уже светится. Ну, короче, не важно. Идем дальше. Как я уже много раз вам сказал, что она не для игр. Может быть, я не профессионал. Может, она и подойдет для игр в вашем случае. Но я считаю, что с такой низкой посадкой, с таким пространством между кнопками и тому подобное, это не для игр. Это для работы. Для меня прям зачет. Следующий момент, это то, что есть подсветка. Прикольно. Я за этим, к сожалению, гонюсь. Может, вы подумаете, что это какое-то детство в жопе, но нет. Я часто работаю именно ночью, и мне важно, чтобы клавиатура подсвечивалась. Она здесь есть, она стильная, она прикольно переливается, есть режимы. Это хорошо, спасибо на этом. Она сравнительно тихая для механической клавиатуры. Вот. Это реально, это как антистресс. Вот та клавиатура, она действительно громкая, которая у меня была.
И, кстати, это еще не самые тихие клавиши, там можно у продавца выбрать еще тише. Дальше прикольно то, что есть вариации, то, что вы можете как без провода работать на беспроводной основе, так и с проводом, подключать компьютеры куда угодно с iOS, Android, Windows. Вот здесь есть переключатель, вы там переключаете Mac iOS или же iOS, может так, извините, я не Apple. Либо же Windows, Android. Вот. Ну и еще мультимедиа. То, что есть здесь клавиши мультимедиа. Может быть, для кого-то это тоже некий детский сад. Но для меня, если клавиатура без мультимедии, это жопа боль и вообще больно ужасно. Для меня важно, чтобы на клавиатуре было управление мультимедией. Громче, тише, без звука, пауза и тому подобное. Это лично для меня минус, потому что я работаю с этими клавишами, которые вот здесь вот должны быть. Вот эти вот цифры, вот нун, если я не ошибаюсь. Вот, я с ними работаю, здесь их нет. Но это свойственно для механической клавиатуры. Ну и к чему я еще могу придраться, это скорее всего цена. Ну типа 97 баксов за... Она прикольно выполнена, она тяжелая, она здесь металл, здесь, ну то есть она сбитая, она вообще, она выполняет все свои функции, которые должна выполнять. Но 97 баксов за... грубо говоря, no name, смотрите сами. Ссылка на данную клавиатуру в описании. Там, где я ее покупал. Спасибо вам большое за просмотр. Всего хорошего. Пока-пока. Я нажимаю на кнопку подписаться, чтобы она стала серой. Я не знаю, сколько раз она уже стала серой и красной.